Я заду тебе просто коротко. Меня ограбили, А я тут видосики снимаю. в темноты вышли двое и пошли там ляжками сверкать, да. Нехорошо Путина ругать, я даже не знаю, что сказать. Мало честных людей. Месси или Роналду? Не знаю даже, как ответить на такой вопрос. Классно сидим. Нету места в тюрьме. Это типа триггер, чтобы люди досмотрели. Так уж ли это откровенно? Борис, приветствую тебя. Благодарю за то, что согласился стать гостем моего канала. Для начала хотел бы познакомить тебя со своими зрителями. Расскажи, кто ты, откуда ты, когда и почему решил приехать в Аргентину. Приветствую, Федя. Ну, я приехал сюда в 99-м году. Родом я из Молдавии, город Кишинев. Как бы жизнь была трудная в то время. Мои родители решили переехать сюда всей семьей. То есть приехали сюда мама, папа, брат, ну и я, соответственно. Мне было в то время 17 лет. Мы приехали в Буэнос-Айрес. Там жили год, я там учился. То есть я сразу в школу пошел. У меня было 2 последних класса закончить. Я 1 год сделал в Буэнос-Айресе и 1 год в Баия-Бланке. Мы потом в Баия-Бланку переехали. Что тебя поразило здесь в первое время в Аргентине? Сможешь вспомнить свои самые приятные и неприятные ощущения от переезда сюда? Ну, что мне не понравилось? В Буэнос-Айресе как бы нам помогли русские люди в Буэнос-Айресе найти гостиницу. И гостиница была очень обшарпанная, много тараканов было, очень стены обшарпанные, 1 комнатка, $300 в месяц как бы. Ну и вот, когда мы ездили на поездах между пригородами Буэнос-Айреса, есть поезда, мы потом в пригород переехали. Мы проезжали там районы, очень бедные районы, как бы мне это очень не нравилось. Трущобы. Трущобы, да. Это не Обратная нравилось. сторона архитектуры Буэнос-Айреса, да? Да, да. Ну, а сам Буэнос-Айрес мне очень понравился, конечно, очень красивый город. Ну, там много магазинов красивых, там действительно красиво. Набережная Буэнос-Айреса мне нравится. Но мне еще понравилось, когда мы ходили по супермаркетам. Ну, мы как бы дети еще, 17 лет, 17-15 брату, мы там накинулись на все эти йогурты, сникерсы. Я сейчас это понимаю, может, это не самая классная еда, не самая здоровая, но в то время как бы это был шок. Продуктовое изобилие тебя поразило по сравнению с бывшим СНГ, правильно? Да, очень поразил. Поподробнее о том периоде, чем конкретно ты занимался до того, как переехал в Кордобу, вот эти несколько лет жизни в Аргентине. То есть вы оказались в Буэнос-Айресе, потом вы поехали в Баия-Бланку. Что дальше было? Как ты оказался в Кордобе? Ну, отец нашел здесь работу, так получилось. Угу. В начале Кордова мне не очень нравилось. Здесь люди немножко другие, чем в Буэнос-Айресе. В Буэнос-Айресе еще более расслабленные, да? Да, ну в Буэнос-Айресе они всегда как бы противовес Буэнос-Айрес Кордобу ставят. Это не знаю, как... Это как Москва и Питер, Москва наверное, и Питер, да, Мгм. что-то такое. Чем тебе нравится или не нравится Кордоба? Сможешь назвать по несколько вещей за и против? Да, вот сейчас в последнее время очень много понастроили здесь в Кордобе. Мне это очень нравится. То есть очень красиво все сделано. Велосипедные дорожки поставили, как бы очень много дорог отремонтировали. Здесь мне это очень понравилось, как бы. Речки, в горах есть места очень классные, где можно провести приятное время. Не только рядом с речкой, а просто в поход пойти с палаткой, очень красиво там. Что еще? Ну, здесь городок университетский, тоже очень классный. Там походить можно тоже, красиво. Есть парк красивый, Сарменто. Ну, что мне еще не нравится в Кордобе, это сухой климат. Здесь часто дождей очень мало, частые засухи. Иногда дожди раз в полгода идут. Мне это очень нравится. Ну, постоянно приходится поливать. Ну, у меня большой участок. Чем ты занимаешься по жизни? Что является твоей работой? Нравится ли тебе твоя работа? Да, я сейчас, ну, как я говорил, я закончил университет программиста. Я сейчас работаю фрилансером. По большей части клиенты из США, так что как бы инфляция не очень на меня действует. Работа мне, честно говоря, очень нравится. Но раньше мне больше нравилось, как бы, но времени тоже очень сильно отнимает. Мне бы сейчас я как бы чуть-чуть вырос, да, вот мне нравится вот поливать там, копаться в огороде. Я здесь понасажал деревьев фруктовых. Земля тянет. Земля тянет, да. Какие изменения заметил ты в Аргентине или, может быть, в Кордобе за все время, что ты здесь живешь, за все 24 года?
Ну, я вот не только я заметил, как бы я разговаривал с аргентинцами, и они говорят тоже, что заметно, что вода уходит, как бы все меньше и меньше воды. Вот здесь есть водохранилище в Карлоспасе, и вот за то время, что я здесь, оно очень заметно поубавилось. Как бы каждый год все меньше и меньше. Очень много речушек пересыхает. Очень много речушек, которые становятся уже все меньше и меньше. Из речки стали ручейками. Ну, как вот этот канал, который в Нуэво Кордоба, да, он задумывался как что-то огромное, сейчас идешь, там Сейчас едва ли гораздо- ручеек, он... Ну, когда здесь дожди, он чуть-чуть наполняется, но не так, как раньше. Раньше было Мгм. гораздо больше. Расскажи немножко про аргентинский испанский язык, так ли он отличается от обычного испанского, как об этом говорят? Ну, честно говоря, не вижу большой разницы. Как бы. Здесь есть вместо «ту» говорят «вос», и вместо «vosotros» говорят «ustedes». Да? Но разницы большой нет. Ну, еще 2 «л», да, здесь говорят «ж». Но это типично кордобская Мгм. манера говорить. В Буэнос-Айресе не так сильно его слышно. Сильно ли отличается диалект внутри Аргентины, да? То есть ты сможешь, допустим, понять, откуда приехал человек в Кордобу, да, из какой части Аргентины, по Да, его говору? Это можно определить действительно. Угадывают твой говор, когда ты с кем-то общаешься, угадывают, откуда ты? Но они как бы, большинство меня спрашивают, так сразу и спрашивают. То есть некоторые меня как бы путают, что я из другого места аргентинского. Мгм. Но большинство все-таки угадывает, что я иностранец. Мгм. Вот, например, мой брат приехал в 15, ему было 15 лет. Как бы возраст на это очень сильно влияет, мне кажется. И его так и не спрашивали. А вот меня... Я в Он 17 успел схватить все как нужно, да? Да. А вот у меня всегда спрашивают. Ты туда положить сразу. Подожди, у меня что-то вниз смотрит. Это фигня. Да не, Поговорим о политике и экономике. У аргентинцев есть национальная черта ругать свое правительство. Как ты вообще относишься к тому, что в Аргентине можно вот так просто высказывать свое мнение о власти? Ну, это очень классно, конечно. То есть у каждого есть свое мнение, и каждый его может высказать. Мне это кажется очень позитивным, как бы. Я к тому спрашиваю, то, что в большинстве стран СНГ, то есть бывшего постсоветского пространства, люди не могут себе даже позволить такой роскоши, там что-то сказать про власть, тем более публично. А здесь даже вот кандидат в президенты Милей, он в своей предвыборной программе ругает плохими словами нынешнюю власть, да, и как бы на этом тоже пытается прийти к власти, тем, что прямо с федеральных телевизионных каналов просто берет и поносит власть. Как ты вообще к этому относишься? Такая свобода, она не сильно ли слишком? Не, я считаю, что должна быть хотя бы свобода слова быть. Ну, потому что от слов к действиям далеко, на самом деле. То есть я считаю, что, ну, вот, и, допустим, в России, да, ну, говорят, что, как бы, нехорошо Путина ругать. Ну, даже если бы ругали, то есть это что-то исправило. То есть государство, мне кажется, что должно давать своим гражданам, ну, хотя бы там выразиться нецензурными словами на политиков. Потому что все, ну, многие понимают, что политика на самом деле грязное дело, и там мало честных людей. Ну, действительно, очень мало. Неужели аргентинское правительство настолько ужасное? То есть за все время, что ты здесь живешь, за все 24 года, был ли хоть один нормальный состав правительства, либо хоть один нормальный президент, которым гордились граждане? Ну, нет, такого здесь нету, конечно. Ну, не было. Не знаю, вот пока я здесь был, ну, все люди ругают политиков последними словами. Ну, оно и понятно. Смотри, какая инфляция сейчас в Аргентине очень сильная. Так что их можно понять. Какие бы ты назвал самые 3 главных косяка аргентинской власти? Это инфляция, да, потому что они допускают такую огромную инфляцию, ничего с ней не могут сделать. Инфляция. Что да. еще? Какие еще 2 причины? Ну, вот то, что они поддерживают социальными планами, как бы это сказать, лентяев, да? Лентяев. Тунеядцев, да. То есть здесь как бы есть слой населения, который просто живет за счет этого. Мне это кажется, ну, что люди должны работать, чтобы зарабатывать что-то. Ну, это иждивение, правильно? Ну да.
немедленно поставить на учет всех тунеядцев болтающихся и заставить их работать. Дай прогноз будущему аргентинской экономики. Что ждет страну после выборов нового президента? Как ты думаешь? Ну, здесь как бы есть два кандидата, которые сейчас будут баллотироваться, которые уже прошли первый тур. Да? Осталось двое. Это Милей и Масса. Многие думают, что Милей, ну, как хороший человек, честный. Я, честно говоря, сомневаюсь. Потому что... Да, конечно, это все популизм. Да, ну почему? Потому что, во-первых, он хочет национальную валюту убрать. Это да, то есть он хочет, чтобы был доллар официальной валютой в Аргентине. Но это как бы записываться в колонию США, да? Чтобы быть... Ты как настоящий аргентинец, да, человек, который здесь живет столько времени, ты не хочешь такой участи в своей стране? Нет, конечно. То есть, да что мне скрывать? Я буду голосовать за Массу, хоть он и тоже Из двух зол. Из двух зол лучший, да? Да. Я считаю, что ну, будет то же самое, как и раньше, но хоть страну вообще не продадут. Это мое личное мнение, конечно, возможно, не имеет никакого отношения к реальности. Так что... Как и все эти разговоры о политике людей, которые не находятся в политике. 100%. Всегда эти рассуждения очень далеки от того, что на самом деле происходит, на мой взгляд. Да. Причем неважно в какой стране. Сколько, если не секрет, вот такой спортзал стоил? Слушай, я даже не знаю, сколько может стоить такое вот удовольствие. Ну, груши я купил у тренера своего. Груши. Они недорогие, в общем-то. А вот именно стройматериалы, да, это... Вот этот мат я тоже сам собирал, как бы, из подручных досок сделал. Сколько времени ты здесь проводишь? Каждый день занимаешься? Ну, я тренируюсь, ну, не каждый день, но почти каждый день. То есть мне нравится тренироваться. Если я не тренируюсь, сложнее мне заснуть. Давай поговорим о еде и достопримечательностях Аргентины, где не как в спортзале об этом поговорить. Какие места в Аргентине ты бы порекомендовал посетить туристам? Вот какой-то твой топ-5, возможно. Приехал человек в Аргентину, приземлился в Буэнос-Айресе, и у него есть деньги поехать в любую точку страны. Что бы ты ему посоветовал? Куда? Ну, первое, конечно, это водопады Игвасу. Я там был. Там очень классно, очень энергия просто заряжает. И там да и вообще посмотреть все эти водопады, и там их очень много, и все эти спуски. То есть ты идешь, как бы там специальные такие перила, лестница, и ты по ним идешь, специально сделанные в горах, как бы, но там очень классно. Есть и лифты для инвалидов, то есть есть как бы... Странно, в Кордобе пандусов нет, бордюры высокие, с коляской передвигайся как хочешь, зато в горах это лифты Кордоба, для инвалидов есть. А то национальная достопримечательность, да, то есть китов можно посмотреть. Киты даже есть на местной валюте. Вообще местная валюта здесь прекрасная. Местные животные, ну да. И ледник. Я не был, но я... Огненная земля. Да. Я не был, но я хотел бы посмотреть, конечно. А в городах? Вот ты знаешь Буэнос-Айрес, ты знаешь Кордобу. Ну, в городах больше всего церкви, конечно, в первую очередь. Старинные церкви, на них посмотреть стоит. Ну, один только вот храм этот католический в центре Кордобы чего стоит? В Нуэво. Да, очень красиво. Там их несколько, на самом деле. Это если именно в Кордобе, то есть в центре города. А если ехать как бы в провинции Кордоба, то очень красивый город здесь. Я был в одном месте мы с братом, да? Мы называем это место священное место из-за чего? Потому что там были разрезы на камнях, то есть там горы, и там вот такое ощущение, как будто там лазером выжигали на камне X, знаешь, букву X, как будто маркер, знаешь, сделали так. Это одно, а есть еще камни порезаны на камнях, вообще там как будто машины работали специальные. Какие национальные блюда Аргентины ты бы посоветовал попробовать? Есть асадо. Ну, асадо это мясо аргентинское. Кстати, очень хорошее, да. Да, мясо в Аргентине просто шикарное, и
настолько дешевая. Есть у меня рубрика на канале «Аргентина в цифрах». Заходите, смотрите. Там про мясо тоже будут выпуски. Мясо, вот есть еще локро называется, здесь локро. Это как бы суп из фасоли с мясом. Ну, есть и вегетарианская составляющая. Как бы. Пробовал я это в заведении, очень понравилось. Пробовал, такой да? жирный наваристый супчик. Очень Да, вкусно. очень вкусно, мне тоже очень нравится. Что еще? Ну, вот маты. Маты, ну, это как бы еда, да? Да. Ну, напиток. Что вообще за феномен маты? Почему такое огромное количество аргентинцев его потребляют на выходных, все ходят с этими термосами и так далее? В чем вообще фишка этого напитка? Почему он настолько популярен здесь, как ты думаешь? И почему не популярен больше нигде? Ну, мне кажется, это как бы национальное состояние, да, вот этот маты. Ну, это как у нас водка, может, у русских, не знаю, там по стопочке каждый. Да. А здесь вот мат. В общем, это какое-то что-то, что имеет немножко национальных стереотипов, правильно? Что можешь сказать об аргентинцах как о людях? Какие они, на твой взгляд? Ну, здесь как бы, как и везде, мне кажется. То есть может попасться хороший человек, может попасться плохой человек. Но как бы у них здесь такое образование, что люди как бы более приветливые, чем у нас. Но на самом деле это ни о чем не говорит. То есть человек может быть на самом деле оказаться не таким уж хорошим. Они, конечно, более приветливые, допустим, чем русские. Там, но это на самом деле как бы просто их так обучили, так сказать. Такой менталитет. Такой менталитет, да. Ты долгое время был женат на аргентинке. У вас есть 2 замечательных, красивых ребенка. Для тех, кто собирается переехать жить в Аргентину один и, возможно, захочет здесь найти свою вторую половину, что бы ты посоветовал, да, на какие вещи в первую очередь обращать внимание при поиске второй половинки здесь, среди местных? Ну, тяжелый вопрос, конечно. Я думаю, все-таки у русских с аргентинцами разные менталитеты. И действительно, вот я по своему опыту сужу. Как бы, ну, как я тебе говорил, так же, как и с русскими, и с аргентинцами. То есть с аргентинцами как бы нет такого контакта, как бы. С русскими легко, да, потому что у них такие же обычаи, также выросли. А аргентинцы, они другие, совсем другие, просто другие люди, не знаю. Так что не советую как бы сюда ехать искать девушку или парня, потому что есть случаи, когда ничего не получается. То есть, и вообще это нормально. То есть я слышал о людях, которые вот женились на людях другой национальности, да, и у них редко когда что-то получается. То есть должны быть очень хорошие люди, как бы оба, если разные национальности, чтобы друг друга принимать такими, как есть. И это не всегда так получается. Как бы. Понятно, отличный ответ. Ты уехал из Молдовы в таком самом бурлящем возрасте, да, 17 лет. Это возраст, в котором мальчики наиболее сильно обращают внимание на девочек. И вот через призму вот именно этого возраста, да, подросткового созревания и так далее, какими тебе показались аргентинские девушки здесь по сравнению с нашими девушками? Ну, аргентинки, они не такие красивые, как русские. Ну, я вообще говорю не русские, но на самом деле русскоговорящие, в смысле. Да, ну из наших краев, скажем так. Ну да, из бывшего Советского Союза, скажем так. Вот украинки очень красивые, молдаванки, русские, ну там вообще большой выбор. Приезжаешь, здесь в этом смысле такого нет, как бы. Наши девушки гораздо красивее. Ну, как бы гормоны играют, то есть я и здесь девушку нашел, как бы нормально. То есть я в это время вообще не задавался так сильно вопросами жизни. Как бы я просто жил, и то есть конец недели, да, суббота-воскресенье. Ну что, с пацанами пошли выпили, бухнули пиво там или вина и пошли на дискотеку девок цеплять. Ну, так как бы. В те годы, да, вот в начале нулевых аргентинские девушки также откровенно одевались, как сейчас? Так уж ли это откровенно? В смысле откровенно? Потому что мне кажется, разве русские также не одеваются? Ну, спорно. Поярче. Здесь, да, нет, русские одеваются поярче, но это согласовано с каким-то их стилем. А здесь все-таки любят раздеться максимально, потому что, ну, я так понимаю, еще и климат, жарко, да, но бывают моменты, когда это что-то уже прям на грани, где-нибудь в какой-нибудь мини-юбке, либо в совсем откровенном топике. Ты разве этого не замечал? Ну да, здесь, когда начинается весна,
начинаются раздеваться, как бы, и пошли там ляжками сверкать, да. То есть нормально, нормально. Как известно, бизнес – это люди в первую очередь. Как оцениваешь уровень бизнеса здесь, в Аргентине? Как оцениваешь сервис? И вот я знаю, ты был в России, да, вот по сравнению с Россией и даже по сравнению с Молдовой, насколько здесь отстает вообще бизнес и сервис, на твой взгляд? Именно по бизнесу, то, что люди как бы не очень обязательные по сравнению с русскими, Да, уж. там очень обязательные, то есть они могут сказать завтра, а завтра тебе сказать завтра или послезавтра. Маньяна, так Маньяна, называемая, ну да, мы там. Это между нашими русскими уже здесь как бы есть. нарицательная. Есть шутки на эту тему, как бы. Но ты разделяешь точку зрения, что здесь самые такие бизнесы, которые лучше всего работают, они, по сути, открыты иностранцами? Да, вполне возможно. Скорее всего, да. А как оцениваешь уровень безопасности в Аргентине? Да, есть проблемы. Ты сам становился жертвой ограбления, насколько я знаю. Как вообще? И видишь ли ты какой-то просвет, да, какие-то, возможно, улучшения, которые собираются делать правительство в этом направлении? Ну, не знаю, как было, так и осталось всю жизнь, что я жил в Аргентине. Как бы очень... Здесь разбиты, как бы... разбиты... Общество разбито на классы. Да, общество разбито на классы. И если живешь в каком-нибудь районе, где уровень выше среднего, там довольно безопасно находиться. Но если ты там пойдешь в какой-то гетто, там, допустим, я на самом деле жил рядом, и то там довольно опасно. То есть тебя действительно рядом, если ты там живешь, даже если не живешь рядом, просто проезжаешь, тебя могут остановить, забрать телефон. То есть выходит, ну, как бы тоже не в любое время это может происходить. Больше по ночам лучше не ходить нигде, то есть не шастать. В общем, если Не соблюдать какие-то меры предосторожности, которые в целом нужно соблюдать в любой стране, не только в Аргентине, да, то Да. шансов попасть в такую ситуацию намного меньше. Ну, ты очень хорошо это сказал, да, я согласен на 100%. Но тем не менее, есть же страны, в которых гетто нет, а есть страны, в которых есть много гетто. Та же самая Бразилия, там же вообще одни фавелы. Вот как, на твой взгляд, что является первопричиной образования таких мест? Не, ну, конечно, беднота. То есть здесь нищих очень много. Тут даже планы правительства, потому что правительство здесь создает планы, которые помогают бедным. То есть такие даже планы не помогают, как бы. Ну и это вообще в целом вопрос образования просто. Если отец как бы ворует в семье, то и сын, скорее всего, тоже пойдет. А как тебе в целом аргентинская полиция? Работа аргентинской полиции, как ты ее оцениваешь? Прогресс, может быть, есть какой-нибудь? Ну, очень опасная работа, потому что особенно когда тебе вот в такое гетто надо ехать, да, или там. И решать чьи-то проблемы? И почему я тебе об этом говорю? У меня есть знакомый, который только что закончил как бы академию полицейскую, и вот он рассказывал мне про все эти темы. И действительно, как бы правительство защищает как бы воров, да, и это на самом деле реальная проблема в Аргентине. Не хватает мест в тюрьмах, и поэтому, когда кого-то там забрали за ограбление, нету места в тюрьме, ну так его выпускают обратно на улицу. То есть Нету места в тюрьме, и нету у государства денег содержать такое количество заключенных, да? Да. Очень много заключенных, конечно, но это тоже отдельная тема, как бы. Но в общем, полиция работает хорошо. Мне кажется, что хорошо работает. Хотя многие люди здесь недовольны, типа говорят, вот мы позвонили в полицию, приехали через полчаса. У меня такого не было. Меня ограбили, велик взяли. То есть из темноты вышли двое. Один с пистолетом, говорит, типа, давай сюда велик, давай кроссовки, куртку. Сняли и уехали. А моя невеста в то время, она вдалеке ехала, и она позвонила в полицию, и полиция, ну, буквально, не знаю, минут через 5 или 10 приехали. Мы с ними поехали на машине их искать. Не нашли, к сожалению, но приехали очень быстро. Экипаж оказался рядом. Да. Ну что, подходим к концу. Блиц. Я задаю тебе вопросы коротко, ты отвечаешь не обязательно коротко. Это классика жанра интервью. Аргентинское или молдавское вино? Ну, здесь даже выбора нет. Молдавское, конечно. И я пробовал и аргентинское вино, и молдавское. И опыт есть, как бы, скажем. И молдавское вино очень вкусное, классное вино вообще. Да, поддерживаем. Это так и есть.
Виктор Цой или Шакира? Виктор Цой, Отлично. Месси или Роналду? Месси. Дом в пригороде Кордобы или квартира в центре Буэнос-Айреса? Дом в пригороде Кордовы. Лучшее место в мире, на твой взгляд? Россия. Не, серьезно. Россия, конечно. А какое место в России тебе казалось бы самым лучшим? Ну, я не знаю насчет места, но вот скучаю по лесам, как бы, по просторе русскому. Не можем не обойтись без классики жанра подобных интервью. Оказавшись перед Богом, что ты ему скажешь? Хорошо ли я прожил свою жизнь? Ну и последнее. Оглядываясь на эти 24 года в Аргентине, ты не жалеешь о том, что ты сюда переехал и что твоя жизнь сложилась таким образом? Я когда был помоложе, мне было под тридцатник, я как бы жалел иногда, но сейчас не жалею, честно говоря. Я думаю, я вообще верю в то, что жизнь справедлива и тебе дает то, что ты заслуживаешь, как бы. И если я это заслужил, и я здесь, значит, так оно и должно быть, как бы. И мне нравится. Я раньше хотел все время в Россию, пытался, но когда жизнь сложилась так, что не получилось, и, скорее всего, да и не получится, дети уже выросли, как бы, и дочке 9 лет, уже поздновато туда сразу ехать, так что так получилось, но я не жалею, то есть мне здесь нравится. Это самое главное. Спасибо. Пожалуйста.